Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я делаю просто необыкновенно вкусный шоколадный королевский торт. Без муки, сливок, глютена и желатина. 6 яиц я разделяю на желтки и белки. Яйца комнатной температуры весом примерно по 50 грамм без скорлупы. Среднего такого размера. Сейчас белки пока отставим в сторону. Желтки я буду использовать для приготовления крема. Для крема я беру 750 мл молока и довожу до кипения, но не кипячу. 280 грамм сахара, 70 грамм кукурузного крахмала, 16 грамм ванильного сахара. Можете брать ванильный экстракт или эссенцию, все, что вам понравится. Перемешиваем сейчас все это до однородности. Добавляю сейчас в эту массу 250 мл холодного молока, все это перемешиваю. Здесь вместо кукурузного крахмала вы можете взять 2 пачки пудингового порошка по 37-38 грамм. И добавляю туда сейчас 6 желтков, которые у нас оставались от разделения яиц. Готовится этот торт очень просто и быстро, но получается просто нереально вкусным. Желтки я добавляю также к крахмальной массе. И все просто перемешиваю. Иду сейчас на плиту и буду заваривать этот крем. В закипающее молоко я тонкой струйкой при непрерывном помешивании ввожу всю крахмальную смесь. Сейчас в кастрюле с толстым дном на умеренном огне довожу всю эту смесь при непрерывном помешивании до кипения. Когда пойдут в массе вот такие первые пузыри, я провариваю эту массу примерно еще 30 секунд и снимаю ее сразу с огня. Сейчас я буду остужать эту массу до комнатной температуры, ни в коем случае не до холодного состояния, потому что мы будем соединять ее со сливочным маслом. Накрываю пищевой пленкой и убираю остужаться. 200 грамм молотых орехов, фундук здесь у меня. Орехи не обжаренные. Вы можете также брать и грецкие орехи, у кого нет фундука. Но с фундуком как бы вкуснее получается. Также я добавляю туда 20 грамм какао-порошка и 20 грамм крахмала кукурузного. Все перемешала и отставила в сторону. К 6 белкам я добавляю щепотку соли, 16 грамм ванильного сахара и взбиваю сейчас до получения вот такой пивной пены. 200 грамм сахарной пудры, либо же мелкого сахара добавляем к белкам порциями. У меня здесь сахарная пудра. И все это я буду взбивать не менее 5 минут, 5-7 минут на высокой скорости миксера до получения вот такой глянцевой, красивой, пышной меренги. Пики, слегка подрагивающие вот такие, они не должны быть устойчивыми. Этого добиться здесь будет невозможно. Сейчас в эту массу я буду порциями вводить всю сухую смесь. Духовка у меня уже разогрета на 175 градусов Цельсия. Выпекать будем на режиме вверх-вниз без конвекции. Очень аккуратно, бережно, круговыми движениями я перемешиваю сухую смесь с белковой массой, чтобы не осадить белковую массу. Тортик получается необыкновенно вкусным, а готовится очень просто и быстро. Без использования здесь сыра дорогостоящего, сливок. Очень простой рецепт. Я застелила здесь пергамент еще силиконовым ковриком. Здесь можете этого не делать, если у вас очень качественный пергамент силиконизированный. А у кого нету такого пергамента, вы можете его смазать очень небольшим количеством растительного масла без запаха, чтобы корж у вас потом впоследствии не прилипал к пергаменту. Но если пергамент у вас силиконизированный, этого делать не нужно. Размер противня у меня здесь 42 на 32 сантиметра. Выпекается этот корж очень быстро. Здесь невозможно понять, что он подрумянился или как-то запекся. Смотрите именно по времени.
убираю на 25-30 минут. Корж у меня испекся. Выпекала при температуре 175 градусов Цельсия. Сейчас еще в горячем виде я его извлекаю из формы. Противень здесь у меня 32 на 42 сантиметра размер противня. Сразу же, еще в теплом виде, я его сейчас нарежу на мелкие коржи, этот большой корж. Снимаю с него силиконовый коврик и сейчас при помощи линейки сразу разрезаю его на 3 коржа, еще в теплом виде. Вот такие 3 замечательные коржа у меня получаются в итоге. Сейчас я завершаю приготовление крема. 400 грамм сливочного масла размягченного я взбиваю около 5 минут. Оно становится вот таким побелевшим и пышным. И сейчас по 2 столовые ложки я буду добавлять к маслу заварную основу, которая остыла у меня до комнатной температуры. И взбиваю вот так не очень долго, чтобы заварная основа не стала жидкой от чрезмерного взбивания здесь. У меня температура обеих масс примерно 25-27 градусов Цельсия. То есть для идеального соединения не должны быть эти массы очень холодными. Ввела по 2 столовые ложки всю заварную основу, и вот такой пышный крем в итоге получается. Сейчас я разделяю этот крем на 3 равные части. Сразу откладываю 2 части крема и наполняю ими кондитерские мешки, так удобнее работать. А в 3-ю часть крема я добавляю 30 грамм какао-порошка для выпечки. И все это очень быстренько перемешиваю просто, ничего здесь долго не взбиваю. Благодаря какао крем становится более устойчивым. И он очень вкусный, такой бархатистый на вкус получается всегда, когда какао добавляем в крем. И сейчас уже приступаю к сборке торта. На нижний корж я выкладываю сразу 1 порцию светлого крема, разравниваю. Здесь очень важно распределить также по уголкам этот крем, чтобы потом он у вас не был таким осевшим, как бы тортик с углов. Это всегда очень важно делать во всех прямоугольных квадратных тортах. На второй корж я отсаживаю шоколадный крем. Это будет очень красиво смотреться в разрезе. И крем сам по себе очень вкусный получается с какао. И все-таки это получается бюджетнее, нежели чем добавлять туда шоколад. Этот торт, конечно же, можно выпекать и в круглом виде. Тогда нужно брать коржи, но максимум 18 сантиметров в диаметре получится из этого количества меренги. То есть 16-18 сантиметров в диаметре нужно рассчитывать коржи. 3 коржа здесь. И это количество крема, потому что количество крема здесь не маленькое идет в этом торте. Это такая задумка в рецепте, потому что торт буквально тающий во рту. На 3-й корж я также выкладываю порцию светлого крема, также разравниваю. Как я уже сказала, торт получается очень пропитанным. Если даже он проведет в холодильнике 3-4 часа, конечно же, в идеале поставите этот торт в холодильник на ночь. Но для быстроты процесса можно ограничиться и 3 часами. И убираю сейчас в холодильник часа на 3. У меня прошло примерно 3 часа. Я растопила здесь 200 грамм шоколада 40% какао, добавляю туда 3 столовые ложки растительного масла без запаха. Все это перемешиваю. Полью сейчас этой глазурью тортик. Растительное масло добавляется для того, чтобы глазурь лучше нарезалась и не трескалась при нарезании. Торт охлажден, поэтому глазурь достаточно быстро схватывается. Я уже приготовила здесь 200 грамм измельченных обжаренных орехов фундук, чтобы сразу, пока шоколад еще не застыл, посыпать торт
орехами. Потом для стабилизации я тортик уберу еще буквально на полчаса в холодильник, и торт уже можно подавать. Если вы оставите этот тортик уже в готовом виде на ночь в холодильнике, он будет еще более пропитанным и вкусным. Здесь у меня 200 грамм орехов. Здесь можете больше, меньше брать орехов. Все по вашему усмотрению. Торт мягкий внутри, то есть он ни в коем случае не твердый. Горячим сухим ножом разрезаю сначала глазурь сверху. И потом также чистым горячим ножом разрезаю сам тортик. Этот торт очень удобно подавать, разрезая его на красивые порционные пирожные. Он очень красиво смотрится и очень хорошо нарезается. Вот такой шикарный разрез у торта получается. Торт просто необыкновенно вкусный, тающий во рту. Такие торты обычно рекомендуется достать из холодильника, нарезать их на порционные кусочки и поставить при комнатной температуре, постоять буквально полчаса, и потом уже подавать к столу. Так торт будет еще вкуснее. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.